Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Алия Хайрудинова. И сегодня мы расскажем о трагедии в Челнах. Вот тут сидела, потом смотрю, бух, что-то полетело. Годовалый малыш упал с 11-го этажа, облокотившись на москитную сетку. Покажем, в каком состоянии молодой человек, не получавший прав, сел за руль арендованной иномарки. Так и будете кривляться? Нет. Вы за рулем были БМВ? Нет. И как он смог взять машину в аренду. А также гибель рабочего на стройке и аварии с летальным исходом. Это и не только прямо сейчас. Трагедия в Челнах. Сегодня утром из окна квартиры на 11-м этаже упал годовалый ребенок. Малыша оставили в комнате одного. Он смог забраться на подоконник и опереться на москитную сетку. Следователи выяснили, мать мальчика и его старший брат вышли в соседнюю комнату, оставив ребенка одного. Малыш по дивану забрался на подоконник и облокотился на москитную сетку. Выдержать веса ребенка она не могла, конструкция на это не рассчитана. Мальчик упал на землю с 11-го этажа. Как раз пришла с магазина, вот тут сидела, потом смотрю, бух, что-то полетело. И за ней полетела тут же сетка. Я выглянула, сетка в стороне вот так. Внук у меня встает, внук 17-й год. Он встает и говорит: баба, ты слышала, что-то упало? Я говорю: да сетка, он валяется. Он выглядывает, говорит: да ребенок валяется возле дома, вот так вот, где асфальт. Скорая приехала быстро. Мать вместе с ребенком увезли в больницу. Мальчик был еще жив. Дома осталась бабушка со старшим ребенком. Говорить о случившемся они не захотели. А как это вообще произошло? Дочь позвонила, я приехал, еще один ребенок дома. Не знаю. Соседи до сих пор не могут прийти в себя. Говорят, вчера сидели и смотрели, как малыш играет в песочнице. О семье, где произошла трагедия, отзываются исключительно хорошо. Вообще хорошие родители. Ой, меня мороз по коже, меня даже дар речи потеряла. У меня везде мурашки идут. Ой, а я еще там иду, скорая помощь, вот так развернулась. Да, на той стороне эфир, я пришла, что такое, говорю, здесь. Ой, Я думала про ремонт снимать. Спасти мальчика врачи не смогли. От полученных травм он скончался по пути в больницу. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье «Причинение смерти по неосторожности». Статья предусматривает лишение свободы на срок до 2 лет. Следователи призывают родителей не оставлять детей без присмотра, использовать специальный замок, не дающий открыть окна, и не надеяться на москитные сетки. Защитить они могут только от насекомых. Елена Саляхова, Руслан Бекмухаметов и Кирилл Хабзей. Вызов 112. Сразу по 3 статьям будут судить 43-летнего жителя Лениногорска за издевательство над своей 15-летней дочерью. В отношении мужчины возбудили уголовное дело по статьям: неисполнение обязанностей по воспитанию несовершеннолетнего, угроза убийством и истязание. Подозреваемый признал свою вину лишь частично. По версии следствия, подозреваемый, находясь в состоянии алкогольного опьянения, систематически на протяжении полугода наносил побои своей дочери 2006 года рождения. Ее противоправная деятельность была пресечена после того, как мать девочки обратилась с соответствующим заявлением в правоохранительные органы. Поезд насмерть сбил 54-летнего мужчину в Казани. Трагедия произошла на 23-м километре перегона Дербышки-Аметьево. Машинист пытался предотвратить наезд. Он применил экстренное торможение и сигналил, но тщетно. 35-летний рабочий погиб, сорвавшись с крыши футбольного манежа в Альметьевске. Как установили следователи, мужчина вместе с напарником монтировал перекрытие манежа. В какой-то момент он потерял равновесие и начал падать. Его подхватил коллега и пытался удержать за руку, но не смог. Рабочий упал с 9-метровой высоты на бетон. Пострадавший был госпитализирован, но спустя несколько часов скончался в больнице. Выяснилось, что в момент падения на рабочем было страховочное снаряжение. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Татарстан возбуждено уголовное дело по статье «Нарушение правил безопасности при ведении строительных работ». Шестые сутки в Челнах ищут пропавшего 30-летнего мужчину. 17 августа он вместе со своим 32-летним знакомым вышли с территории садового товарищества и пропали. Тело старшего из них нашли в канализационном коллекторе, второй до сих пор не найден, но следователи считают, что его унесло течением. Вероника Гайнудинова о том, как и почему они могли оказаться в канализации. Тело 32-летнего мужчины было найдено в канализационном коллекторе на территории пункта очистных сооружений. Его нашли на 5-е сутки после исчезновения. Установлено, что обнаруженный мужчина ранее совместно со своим 30-летним знакомым были признаны пропавшими
В настоящее время следственными органами совместно с МЧС и органами внутренних дел устанавливается местонахождение второго мужчины, который предположительно находится в коллекторе. Следователи полагают, что мужчина попал в сильный поток. Его унесло течением. Мужчину до сих пор не нашли. 17 августа молодые люди предположительно сняли люк с одного из канализационных колодцев. Это было последнее, что они сделали в жизни. Отравившись вырвавшимся наружу сероводородом, упали в тот самый коллектор. Это основная версия. По словам соседей, молодые люди пошли за дровами и не вернулись. По версии других садоводов, они искали металл. На обратном пути заберем и все. Ушли, пропали. На следующий день я пошел, смотрю, нет их. Все искали. И мать приходила. С моей женой вместе ходили, искали везде. Да результата. Поиски второго пропавшего мужчины продолжаются. Следственный комитет проводит проверку, по результатам которой будет принято процессуальное решение. Вероника Гайнудинова, Елена Саляхова, Эльмира Гайнудинова, Радик Ганеев. Вызов 112. 22-летний парень погиб в результате лобового столкновения на трассе в Альметьевском районе. Возле поселка Абдрахманово на 275-м километре автодороги Казань-Оренбург столкнулись «Лада Калина» и «Део Нексия». Как установили в ГИБДД, аварию спровоцировал водитель «Лады». Он ехал на большой скорости, правыми колесами зацепил обочину, после чего потерял контроль над машиной. Автомобиль занесло на полосу встречного движения, где произошел удар. После аварии иномарка перевернулась и ее выбросило в кювет. Обоих водителей с тяжелыми травмами доставили в больницу. Предполагаемый виновник аварии скончался. Водитель Део находится в реанимации с тяжелой травмой головы. Нетрезвый водитель на арендованном БМВ попал в аварию на улице Вагапова. Молодой человек влетел в стоящий на светофоре грузовик. Автоинспекторы выяснили, что водительские права молодой человек никогда не получал. Нафиса Минязова о том, как при этом он смог взять автомобиль в аренду. Он рассказал, праздновали день рождения друга, естественно, выпили, потом решили сменить дислокацию и продолжить веселье в другом месте. Попросил брата взять автомобиль в аренду. Сам не мог, водительские права никогда не получал. Выбрали БМВ. Их путь завершился на улице Вагапова после столкновения с грузовиком. Газ, тормоз перепутали, и вот отвлекся и немножко вон предел авто. Прибывшие на место автоинспекторы сразу поняли, что водитель пьян. К тому же он вел себя неадекватно. При этом утверждал, что за рулем был не он, а его брат, который и брал автомобиль в аренду. Так и будете кривляться? Нет. Вы за рулем были БМВ? Нет. А кто был? Другой человек. Какой? Ну вот там стоит. Ну вот посмотрите повнимательнее. Красные футболки? Да. А почему вас в отдел забрали? Ну, не знаю, я вот ошиблись. Вот другой водитель, а вот грузовика тоже говорит, что вы были за рулем же. Кто говорит? Вот, покажите мне его. Пройти тест на наличие алкоголя в крови молодой человек не отказался. Прибор только подтвердил все подозрения. Если судить по результатам, он выпил практически пол-литра крепкого алкоголя. Теперь за езду без прав и в пьяном виде молодому человеку грозит административный арест на срок от 10 до 15 суток или штраф 30 тысяч рублей. А вот счет за ремонт БМВ представители каршеринга, скорее всего, выставят его брату, на чье имя и был арендован автомобиль. Нафиса Минязова, Елена Саляхова, Константин Бушуев. Вызов 112. 30-летний мотоциклист получил сочетанные травмы после столкновения с «Ладой Ларгус» на перекрестке улиц Болотникова и Лазарева. Байк въехал в левый бок легковушки, после чего его владелец упал на газон и потерял сознание. В таком состоянии его доставили в больницу. Кто из участников ДТП нарушил правила, сейчас разбираются автоинспекторы. По первоначальным данным, виноват водитель легковушки. Впрочем, сам он был уверен в своей правоте и рассказал, как, по его мнению, произошел удар. Машины стояли же там. Мы проехали просто перекресток. Там уже где-то машины стояли. Откуда он проскочил, я вообще не видел. С какой скоростью. На улице Салимжанова 42-летний водитель такси сбил 27-летнюю девушку. Она переходила проезжую часть на зеленый сигнал светофора. Таксист поворачивал и не уступил ей дорогу. В результате наезда девушку с различными травмами госпитализировали врачи скорой помощи. Внимание, розыск. В Татарстане ищут без вести пропавшего Царькова Игоря Сергеевича. 47-летний уроженец Лаишевского района 20 августа примерно в 10 часов подвез свою дочь до одного из домов по улице Белинского в Казани и уехал в неизвестном направлении на автомобиле Toyota Corolla. На вид мужчине 40-50 лет, рост 175-180 сантиметров, худощавого телосложения, волосы седые, коротко стриженные. Был одет в темно-синюю кепку с логотипом Toyota, темно-синюю футболку, джинсы
Джинсовые синие бриджи до колена, черные носки, кожаные тапочки. Всех, кто обладает какой-либо информацией о местонахождении этого человека, полицейские просят обращаться по телефонам, указанным на экране. Это все, о чем мы успели вам рассказать. В студии была Алия Хайрудинова. Увидимся. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.